На предыдущий ролик «Укрепи горло и кашель вылечишь» был комментарий, конкретики мало. И, пожалуйста, повторяю главное. Я вылечила кашель крепким горлом и с удовольствием расскажу, как. У меня кашель с 12 лет, гайморит. Врачи объясняли, из пазух носа по задней стенке горла стекает слизь. Стенка раздражается, она у меня всегда была красная, воспаленная, фарингит, говорили врачи. И поэтому кашель. А лечения вообще-то и нет. Антибиотики, проколы от гайморита, карамельки, ингаляции от фарингита. А кашель бьет и бьет. И тут просто удача. Я исправила тонус шеи, и мой кашель пропал. Исправлять тонус мышц шеи – это укреплять их спереди. Шея спереди – это язык, горло, глотка по-медицински и платизма. Это тонкая, плоская поверхностная мышца передней части шеи, которая начинается от груди и ключиц и тянется к краю нижней челюсти и уголкам рта. Укреплять – это тренировать, напрягать мышцы. Вот возьмите и придумайте, как напрягать язык, глотку и платизму, причем в одном упражнении. И у меня получилось. Итак, поставить язык на ребро, опустить углы рта, выдвинуть голову вперед. Язык ребром и опущенные углы рта напрягают мышцы глотки и языка. Выдвинутая голова и опущенные углы рта напрягают мышцы шеи. Показываю. Повторить 50-100 раз и 5-8 подходов в день, добиваясь боли в горле. Через 3-5 дней, когда боль пройдет, поддерживать тренированные мышцы частым повторением. Если делать упражнения с прямым языком, то напрягается немного глотка на уровне гланд, а язык на ребро укрепляет глоточные мышцы. Умение ставить язык на ребро и есть главная проблема. Причем нужно, чтобы язык вставал ребром только в одну сторону, например, влево, как у меня. И вы помните это из-за прикуса. И проверяем, есть ли нужный по упражнению для языка иголочка. Показываю. В нашей иголочке губы сковывают язык. Показываю. Еще иголочку применяют логопеды. У них губы не сковывают язык. Посмотрите, у меня в телеге примеры иголочки. И давайте пишите, кто делает иголочку правильно. Подписывайтесь, ставьте лайки.